Маса аналогів дорогим препаратом я правильно розумію чи ні? Погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Тоді чому, коли приходиш пацієнт, я не кажу про себе до лікаря, тобі виписують не твій вітчизняний там або аналог, а якомога там дорожчий і імпортний і ще й радять. Шановний ти ту аптеку і купуй там. От погоджується зараз студія зі мною. Е, ну зрозуміло, що лікар з цього щось має. Я е, зараз є тут медики, е, але що у нас така вже безвихід? Чому ми не стимулюємо нічого? Чому держава взагалі контроль якийсь за цим є чи немає? У меня есть ответ. Я, вот, я, говорю, я скажу, вот пробежал. Ответ простой. Зритель хочет знать простые ну, вещи. Было бы удивительно, если бы мы пришли в аптеку и купили бы одну пачечку анальгина за 280 гривен. Но Министерство здравоохранения умудряется так покупать. Одни и те же таблетки. Мы, мы а да. Вот. да, вот давайте я покажу. Наша организация, всеукраинская сеть лживая, таблетки покупает за 2 гривны, а Министерство здравоохранения в 280 раз по завышенной цене. Что вообще делают эти инспекторы? Что они контролируют? Я расскажу, что мы делаем это да, Вот давайте я сделаю да. За 18 лет независимости Украины ни один из них не сидит в тюрьме. За 18 лет независимости не возбуждено ни одного уголовного дела. За 18 лет мы живем при двух эпидемиях. Туберкулеза и СПИДа. Никто не ответил на вопрос, а какими же препаратами, качественными лечат людей в Украине или нет. А знаете почему? Потому что один врач, один врач, прецедент в Украине,